Да, вопрос, который самый главный, первый у меня возник касательно пятого раша. То есть место солнечного сплетения, в создании этого места принял участие Сурья. Вот. Но также в этом месте у нас проявляется гордыня и эго, что ложное эго, что также соответствует некоторым характеристикам мандала. И вот вопрос, просто мы это место можем рассматривать на разных уровнях по глубине, как вот централизация глубже дальше, как Сурья Мандала, или просто в этом месте также принимал участие в создании мандала? Очень важный вопрос. Люди часто путают подобные вещи. Иногда это что-то простое, компетенция и компетентность. Ну, какая разница, это же почти одно и то же, там, планетный и планетарный. И когда мы говорим о положении джотиш-факторов в теле, люди путают системы координат. И я зайду издалека, потому что это критично важно. То есть вот, помимо того, что есть действительность, которая состоит из 3 реальностей, и еще и 4-я иллюзорная, мы, когда получаем опыт, мы находимся в различных системах координат. Вот чтобы я был уверен, что вы меня поняли, как сказать синоним система координат, и вот искусственный интеллект скажет, это тавтология, выбрось это. А я напишу в скобках 10 синонимов слова система координат, чтобы точно быть уверенным, что поняли, что имел в виду. Вот. Что такое система координат? Ну, мы должны взять вот scope по-английскому, диапазон того, что мы хотим понять, да, scope или range. И в этом диапазоне у нас будет один ответ. Если мы диапазон меняем, то меняются ответы и смысл. И вот этот вот диапазон, в котором мы говорим, является системой координат. И если мы понимаем, что такое система координат в джотише, в факторах, в интерпретации, тогда самая простая система координат – это бхавы. И они находятся вовне. И они объектны, не обязательно объективны. Потому что там есть необъективные понятия, такие как, вот, например, счастье. 4-я бхава, сукха бхава. Но оно вовне. Я что-то делаю вовне и получаю опыт счастья внутри. Вот. И с бхавами более-менее понятно, хотя люди путают раши и бхавы. И искусственный интеллект подменяет 8-ю бхаву 8-м раши и наоборот. Вот. Но если мы понимаем, что бхавы это взаимодействие с внешней реальностью, которое дает внутренний опыт, и это объектное, теперь нужно разобраться, что такое раши и что такое грахи. И даже когда вот вы пройдете несколько курсов по грахи и по раши, все равно это будет иногда не явно, неоднозначно. И тогда будут вопросы. Все-таки в груди у нас мангала, личность, сурья или симха. Вот. И как это отличать? Прежде всего... Да? Я это четко понимаю. Вы, да, разобрали. Да, вот. И они все внутри. И теперь, когда мы о чем-то говорим, мы переходим в разные системы координат. Вот. Так же, как бхавы, но уже людям непонятно. Мы говорим, что 12 раши – это 12 или 13 уровней жизни, где человек применяет некоторые способности, возможности, выполняет функции, может выполняет роли. Вот. Они похожи на чакры, они вертикальны. И вот эта вертикальность, она вторична. То есть мы считаем, что бхавы третичны, потому что они возникли из раши. Грахи первичны. Ну, есть много объяснений. Это сознание, это суть, это дух, это девы или деваты. Ну, лучше сказать девы. Вот. Вот. И тогда, чтобы во внешнем мире бхавах получать опыт, человеку нужно иметь способности, они же функции чакры. Вот. И они вертикальны. Это многие упускают. Они вертикальны. И тогда вот внизу самое что-то конкретное, материальное. Отдавание долгов, 12-й раши, да? Получение желаемое, 11-й раши. А вверху самое что-то утонченное, но это не грахи. Понимание, видение, выражение или влияние, чувствование. Вот. И это от тонкого к проявленному, от духа к материи или от сознания к материи. Вот. И есть там и вертикальный поток, и восходящий, и нисходящий. Нисходящий – это когда дух проявляется в материю,
А восходящий, когда материя эволюционирует, развивается, чтобы иметь более, высший, утонченный, абсолютный, можно сказать, духовный или божественный опыт взаимодействия с духом. И самый высокий, это как бы материя поднимается до головы, и она становится на службу уже понимания. И это грахам, если говорить грубо, это не имеет прямого отношения. Все скажут, как же, есть там история, царь и царица, или король и королева, они поселились в 4-й, 5-й, и потом там принц в 3-й и 6-й, будут рассказывать всякие мифы, но это не грахи. То есть раши не только не тождественны грахам, но они еще, как сказать, это что, пати на санскрите, английское перевод как лорд или ruler, правитель, да. Но он просто правитель. То есть он там может быть, может не быть, может хорошо править, может плохо править, может вообще забыть. Но он правитель. То есть ему это назначили, и это его правление. И это не самое главное, потому что у Раши есть еще махататвы, махабхуты, есть типы потенциала, которые называют иногда не принципом движения, хотя это больше как 3 типа энергии. Потенциальная, кинетическая, вы помните, да? И динамическая. И поэтому то, что Граха создала Раши, но она тоже участвовала в этом создании. И поэтому, когда мы говорим вертикально, и мы говорим в системе координат, я подчеркиваю, только Раши, тогда мы не должны говорить там Мангала или Сурья. Мы чувствуем, что в груди у меня есть опыт меня, того, кто имеет мнение, принимает решения, на основании этого решения действует, на основании этих действий достигает, на основании этих достижений гордится собой. Да, но гордится не в контексте чистоты и достоинства 4-го уровня, а как мы же говорим, что это трон, там правитель, король, раджа, царь, да? И какая главная функция в Симха Раши, и Симха это лев, да, это символ на троне. То есть у него есть мнение всегда. Видели фильм про кино? Он не любил кинематограф. Но там была фраза «настоящему джентльмену всегда есть что сказать». Не помните, с какого фильма? неважно. У него всегда есть мнение по любому поводу. По-моему, человек с бульвара Капуцинов. Тут какая прямая аналогия? Настоящий мужчина, у него всегда есть мнение по любому вопросу. Даже если он ничего не знает. Откуда у него? В вертикальном уровне это у него тут. В солнечном сплетении. Понятно, что там нервы, сплетения, пошла физиология, но это просто подтверждает. Но это его центр действия. А как я действую? На основании решений. А откуда у меня решение? На основании мнения. То есть это не вопрос разумности, истинности, справедливости. Портос хороший пример, если не этот фильм. Я дерусь, потому что я дерусь. Да, почему? Такая моя природа. Поэтому в груди, в солнечном сплетении у меня есть мнение. Исходя из этого мнения, я всегда могу принять решение. Это очень мужское поведение. Поэтому мы будем, это Мангала или Сурья. Но это и не Мангала, и не Сурья. То есть мнение, исходя из мнения решения, исходя из решения действия. Поэтому это действие, уровень действий. И поэтому это похоже на Ахамкару и на Мангалу. Но это не он. Исходя из этих действий, я проявляюсь. Как царь на троне, или как там, как мужчина, да, как настоящий мужчина. Тут не обязательно это эгоизм или эгоистичность. Поэтому тут нет различия, это высшее я, как Сурья, или низшее, как я. То есть это проявленность, выраженность. Я выражаю. И теперь смотрите, мы же на русском говорим, какие самые главные глаголы, наречия, эпитеты царей, да? Милостливо повелеть соизволил, да? Повелеть, там воля, и соизволил, вызвал свою волю. То есть там место воли, понимаете? Такова моя воля. И воля
Вот. Опять, если грахом это переносить, но это больше похоже на мангалу. Но это царственная воля. То есть это воля того, кто хочет проявляться, хочет повелевать, владеть, управлять. Да, с трона же мы управляем. А для этого нужны силы, нужна энергия, нужно умение наказать. Правитель же не может быть слабым. У него должен быть инструмент подавления чужой воли, несогласных. Да, поэтому у него тут же есть силовой аппарат. И нам похоже, что это силовые структуры мангала. Но нет, это те, кто подтверждают силу правителя, как, лучше по-хорошему сделайте, что он сказал. Иначе там будут проблемы. Тюрьма или что там, смерть, казнь. Вот, поэтому это явно мужское место пятой раши. Там самое главное это воля, и с этим никто не сможет поспорить. Даже вот материалисты, которые говорят, что раши нет, астрологии нет. Но вот я вам привожу такой пример. Был он на курсе, вы скажите, большой зал. Вам нужно в зале встать и задать вопрос. И вас все увидят и услышат. Вы еще и подниметесь. И все внимание зала может быть 1000 человек. А может быть трансляция, вся страна вас увидит. Где нужна воля, чтобы встать и перебороть себя? Да, в детстве это было встать, сказать, что нужно в туалет. Потом были такие транспорт, где остановка по требованию. И нужно было крикнуть громко. Из Икаруса или из Лиаза нужно было с заднего дверей громко кричать на весь автобус: остановите на следующей остановке. Нужно много воли, чтобы это кричать, понимаете? И даже какой-то мужчина может постесняться и проехать свою остановку. А какая-нибудь худая бабушка, которая всех достает, которая очень волевая, будет верещать, и она выйдет. Вот. Поэтому воля – это ключевое слово. Вот. И поэтому вроде бы как трон. Вот еще самое главное слово. Помните, я сделал 6 видео, и потом это затихло. О Раши по книге Брихат Самхита. Я еще очень ждал их расположение. В следующей жизни. Если там выбирать самое главное слово, это majesty. То есть это величественность. Величие. Тобто, когда вот много говорят, что львы, они плохие, они эгоисты, они все хотят по-своему, они давят, они хотят выпендриваться, да, они хотят быть в центре внимания. Слышали такие всякие истории про львов? Да, он хочет величественности. Иногда это неправильно, я достойна большего или я достоин большего, а меня не ценят. А иногда он хочет величественности, но это место пятого раша. И поэтому вот величественность. Если это все в гуне благости, тогда это правитель величественный, волевой, он изъявляет свою волю, он берет под покровительство тех, кем он овладел, он ими справедливо управляет. С одной стороны, как лев, он не терпит противоречий. И я не специалист в зоологии, но, по-моему, лев может убить не только льва-конкурента, но даже львицу, если у него будет сомнение в ее верности. В общем, там очень жестко, как в тюрьме, или даже хуже. Хотя это вроде царь зверей благородный, да? То есть благородство там может быть, может не быть. Если есть благородство, очень похоже на Сурью, на настоящего отца, тогда нет сомнения, что пятый Раши создал Сурья. Но величие может быть просто как вот вымога, неадекватное требование. Вот, и поэтому это очень похоже на мангала. А может так ложное эго проявляться? Да, и тогда ахамкара это и есть ложное эго. Так действуем мы этим уровнем, понимаете? То есть вы действуете не головой, голова только дает стратегию, а выполняет ваши действия пятый уровень симха. Там воля. То есть чего изволите, то есть такова моя воля. Поэтому уровень действия это пятый уровень. А если действуем, это ахамкара. А что такое ахамкара? Это действующее я. Иногда ложное эго, а иногда, правильное, которое стоит на службе у сознания и у разума. Понимаете? Поэтому мангала там явно есть, потому что там есть воля, от этого никуда не деться. А не Сурья отвечает за волю. Вот, поэтому мангала там есть. Как вот и в голове, да?
вроде создал Мангала, мы чувствуем там Сурью, и там Сурья в экзальтации. Тут как бы есть да, даже... А там в экзальтации нет Мангалы. Знаете, какая пришла мысль? Что когда силу помещаешь в это место, то вроде все понятно. То есть, как бы, как сила может проявиться в этом месте, тут объединил, состояние понял. А когда просто отдельно это место, и вот этот вот диапазон от как бы правителя, которое наполнено это место, до гордыни и ложного эго, вот как в этом диапазоне правильно... Ну вот, я повторяю свой совет, вам нужно постараться на это как бы встать на мой фундамент и не искать граху в 5-м раше. Давайте я зайду еще с третьей стороны. Вот хороший контраст 4-й и 5-й раши, да? Ну, ими управляют два источника света, Сурья и Чандра. И они как бы в паре. Вот мы на них как бы Сурья, Чандра, дух, душа, да, там. Вот. Но даже если это на уровне грах смотреть, получается, что Сурья ниже Чандры, потому что 5-й раши ниже 4-го. Вот, поэтому грахи нас могут путать. И поэтому я, когда даю людям глубокое понимание 5-го раши, я делаю на контрасте с 6-м. И тогда уходят очень много, ну, как бы, сомнений и вот этих вопросов, которые лучше не ставить. То есть моя рекомендация не искать граху в раши, знать, кто их создал. Вот 8-й раши очень многообразный, и там явно одним мангалом не обошлось. То есть мы это чувствуем там многообразие качеств, и поэтому там мы и огонь чувствуем, и воду, и некоторое пространство, и земная. Вот. Если мы берем чакры типичные, Литбитера, кого там красная земля, понимаете? Откуда там земля берется? Вот. Поэтому там не надо прямых таких вот однозначных ответов. Поэтому с 6-м раши и не ищем явно однозначной грахи. Вот 5-й, 6-й раши это порядок. Вот. И человек говорит, я люблю порядок. Я говорю, ну это то же самое, что сказать, я люблю любовь или я люблю ответственность. Вы любите за кого-то отвечать или перед кем-то отвечать? Вы любите покровительствовать или отдаваться? Поэтому вы порядок любите поддерживать или устанавливать. И тут многие говорят, что так это же одно и то же, то есть, это обмен энергиями, взаимообмен. Нет, это, две большие разницы, говорят, в Одессе. Вот, поэтому с 6-м поддержание порядка, не моего, за который я не отвечаю. И для этого воля не нужна. Что нужно? Систематичность, многозадачность, пунктуальность, да? Пунктуальность, точность, да? Совершенный порядок, как говорил Жванецкий. Дома такой порядок, хоть не приходи домой, чтобы этот порядок не нарушать. То есть пунктуальность, да. Как сказать тут дотошность, монотонность в хорошем смысле этого слова. Какие-то синонимы пунктуальности не могу никак вспомнить. Педантичность. Да, педантичность. И в русском языке это плохое слово, но педант это латинское слово, оно показывает тот, кто скрупулезно соблюдает правила. Вот аптекарь такой, он педантичный. Ну почему? Ну он ошибся в дозе, и клиент умер. Вот, поэтому вот это, и теперь 5-й. А откуда берется порядок, который устанавливает 6-й раши? Воли. Ну понятно. Да, а откуда воля знает, что делать? У нее есть решение. Decision maker. А, вот, еще, послушай, если вы слушаете каких-нибудь политологов, какая самая главная проблема? Почему все так плохо? Отсутствие политической воли. Запомните эту фразу. Есть деньги, технологии, история, что там, люди пока еще есть, хотя они вымирают. А почему так плохо? Нет политической воли. Вот, если вы понимаете, что вот со всеми этими ресурсами они ничего не могут сделать, воли нет. Вот это вот и есть, идем с заднего конца. Владение. Я чем-то владею, я правитель, король, раджа. Почему этим владею? Я на это наложил лапу, иногда в хорошем смысле, иногда в плохом. И это мое, и я этого не отдам. Это хорошо, иногда хорошо, тогда это сурья. Это эгоистично, и я чужое забрал, тогда это мангала. Какая разница? Я этим владею, это теперь подо мной. Вот. Почему я этим завладел? Я имел волю, активно действовал, или активно действовал благодаря воле. Наверное, действие, да?
Да, действие это то, что привело к владению. А действие исходит из воли. А воля исходит из решений. А решение на основании чего? Не первой раши. Мнение. Как еще сказать по-другому? Opinion английскую. Вот. И чтобы люди лучше поняли, что такое мнение, английское opinion, и в украинском я подбирал синонимы, очень сложно с этим было. Там предпочтение, мнение, короче. Вот. Вы читаете какие-то новости. Эти гады, эти молодцы, да. Вы какого-то политика следите или узнали. Вот этот молодец, этот негодяй. Откуда это берется? Это же не логический анализ интеллекта. Это не разум, мудрости или там. Вот. Просто вот у меня такое мнение. Иногда это звонит банально, он мне просто не нравится. Но это больше так женщины говорят. Вот. Как в фильме Мимино было. Я к нему такую личную неприязнь испытываю. Вот. Поэтому вот это вот, если прочувствовать, ключи к пятому раши, это мнение и воля. И они первичные, самые глубокие. А потом, когда его символизируют львом, правителем, величественностью, это уже следствие воли. Вот. И это место очень важное и у мужчин, и у женщин, вот, чтобы могли действовать. Потому что если во всех рашах все будет в порядке, как вот все будут говорить, все чакры прокачаны, но если воли нет, будет при наличии ресурсов деградация, упадничество, как еще сказать, деградация, нет воли. Нет воли. Вот. Фундамент понял. Да, и какое-то граха, обе. То есть обе грахи в зависимости от величественности как его назовем, в чистом, более в чистом виде. Тогда это сурья. Да, потому что есть чистота у шукры, это чистота тела. Есть шауща, чистота у гуры. У гуру это умение сделать все понятным, ясным, прозрачным. Вот, есть чистота сурьи. Это как бы, чистота света или духа, или Бога, или сознания. Да? Сознание чисто. Вот, поэтому, если это чистые тенденции, качества, мнения, воли, действия, проявления, и последствий, да, владений чаще всего. Владений, да, то есть вот. Тут еще будет казаться, что это мангала, пятому раше нужно владеть. То есть вот отец без детей не отец, понимаете? Нельзя называть себя отцом, если нет детей. А в Индии, там, допустим, если нет сыновей. Вот. Правитель, если у него нет владений, он не правитель. Domain английскую. То есть, если ты правитель, ты должен чем-то править. И он должен тебе подчиняться. И ты этим владеешь. Поэтому это очень похоже на мангалу. Владение. Мороз воевода обходит владения свои. Вот. Нужно чем-то владеть. И в грахах мы разбираемся отдельно, да, а в раше это обязательно пятый раши. Он владеет благодаря тому, что он проявился, действовал на основании воли, принятых решений, а решение на основании мнений. Мнение может быть правильно, и мнение может быть неправильно. И как бы поставить такую жирную точку, да, как бы для тех, кто не понял. Сравните с шестым. Пятый устанавливает свои правила. Правильные, неправильные, так тут принято, так тут заведено. Это мои правила. И тут будет моим по правилам. Где тут? В моих владениях. Domain. Вот. И это показывает как бы вот эту вот территорию влияния. Вот. И для тех людей, которые наиболее социальные, общественные, говорят, политическая воля. Вот посмотрите, есть президенты, правители, премьер-министры, какие-то другие организации, которые есть ресурсы, но ничего, нет никаких результатов. Нет политической воли. Вот. И самые авторитетные политологи скажут, что единственная проблема, все хорошо, нет политической воли. А она как бы не нужна, для этого не нужно время или деньги. Нужно просто иметь волю, а у них ее нету. Вот. Им есть много причин, почему нет. Исторические люди это проще поймут. А вторая, что люди боялись огня, и поэтому мужчин сделали женоподобными. И поэтому огонь социума угас.